जय जय слава! जय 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 <laughs> Друзья, мы все вместе с вами переживали за тех ребят, которые поехали отсюда защищать нас в Киеве. Сегодня ходит информация о том, что сегодня поименно стараются записать тех, кто был в Киеве и учинить над ними суд. Мы это допустим? Нет! Давайте дадим слово тем людям, которые защищали нас в эти тяжелые месяцы, и они находились там, в бойне. Да. Вы пусть Луанск выйдет и скажет, что вам нужен Луанску. Да. Минуточку внимания, я попрошу тишины. Вы все знаете, что в городе Луанске есть Луанская гвардия. Вы все видели этих ребят. Кто приходит, присоединяется. Большое вам спасибо за это. Нужна да. поддержка. Я представляю старший, я являюсь старшим первого отряда Луанской самообороны. Мы с Луанской за заедино, за целое нашего города, но мы мобильный отдельный отряд. Мы вместе с ними за наш город. Мы все вместе. Я хочу вам представить этого человека. Это человек, прошедший войну в Афганистане. Вернулся домой. Этот человек отслужил в Беркуте большую часть своей жизни. Будьте людьми, послушайте этого человека.